Всем привет, с вами Тигр. Сегодня у нас 911 оператор, вторая серия. Так, стартить нажимаем. Так, полиция выезжает. Почему это не выезжало? Выехало. Так, я уже забыл, как тут. Так, все. Сделали сейчас. Фуф. Так. Полиция приехала. Подождать. Да еще он уходит. Вот сюда. Давай быстрее. Так, у нас тут ЧП, что ли? То куда уезжает этот? Так. Это что, база наша? Я только что догадался, что ли? А что это такое? Опа, все приехали. Так, все, пришел. Так. А больше полицейских нету. Ой, что мне нам поделать-то? Так, wait. Подождать. Так. Едьте вот сюда. Wait. Возьмем. Так. Простите, мне друг пишет. Все, поймали. Я все правильно делаю, нет? Что им нужно вообще? Я не понимаю эту игру. О нет, куда ты едешь? Так, больше что, проблем нет? Серьезно? Так, что-то появилось. Нажимаем. И вот сюда. Едьте быстрее, а? Что так долго? Так, все. Доехали. Wait. 911, what's your emergency? Так, что-то... Where are you? Чё? I'm sorry, ma'am. What's burning? О, как далеко. Окей, I'm sending the fire department. Пожарных надо? Серьезно? Так, пожарные. Так, перематываем. Так, пусть быстрее едут. Еще полицию надо туда. Так. Еще пожар, фу. Сейчас. Да ничего, куда он едет? Так. Пожарные, где пожарные? Так, пожар сюда. Полиция сюда. Полиция тут. Вот сюда надо. Все, перематываем, чтобы они быстрее. Ой, как пожарные долго едут. Это просто непонятно. Так, сюда надо. Да что вы издеваетесь? 911, what's your emergency? Hello? I hear a lot of noise coming from the apartment next door. Чё такое? Все, что ли? Can you do something about it? А мы вообще все правильно делаем? Адрес? What's the address you're calling from? My house is at... I'm in Unit 6. Чё?
Do you know who lives there? Some old man. He looks like he's 60 or 70 years old. I don't know Я him very ничего не well. понимаю. We don't really talk to each other. Меня и так тут все. Does he live alone? I think so. Do you hear anything else? I Вопросы can't hear только anything задавать. other than the TV. It's really, really loud. Я ничего не Do you know понимаю. if anybody visits his apartment? I've never seen anyone who comes to visit him. Do you think Так. something has happened to him? I'll send the police to check on it. Thank you. I'll be waiting at my place. Полицию Bye. надо отправить. А где наша полиция? Очень далеко. Waiting for orders. А, полиция сюда едет. Так, Understood. едем. Waiting for orders. Right away. Так, оружие нельзя, что ли? Affirmative. 10-4. Affirmative. Так, кровотечение у него. Standing by. Так, сейчас полиция доедет. Requesting support. Requesting support. О, перестрелка. Waiting for Так, orders. Heading over there. да вы встаньте уже. Вообще много дел. Standing by. Вот сюда уезжайте. We're done here. Все, сейчас. Все будет. И взрыв, и мозг. А, какой полицейский. Все так долго. Так, все. Пожарные приехали. Вы их обслужили же. Что им еще нужно? Вот так. We need an ambulance here. Все, зашли. Negative. Что я не понимаю. Если вы знаете, как играть в эту игру, напишите в комментариях. Пожалуйста. Я ничего не понимаю. Да. Все, вот этого детка, пожалуйста. Пожалуйста, вылечите этого детка, дядю. Negative. Ну, вообще, что они делают? Cannot do that. Непонятно, почему застряли там. Waiting for orders. Да, игнорить, все. Что это было? Я никого не обслужил. Серьезно? Серьезно. Ну, на этом все. Если вам понравился ролик, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал. А с вами был Тигр. Всем пока.